вниманию предлагаю свой новый этюд. Этюд, который посвящен обыгрыванию, аккомпанементу в большей степени. Ну, назвал я этюд этот «Сон под звук сирены», потому что в этом этюде фактически нет мелодии. В нем есть только один мотив из двух нот, и он напоминает такой звук отдаленной сирены. Но сам этюд достаточно спокойный, он не трагичный, не, как бы сказать, не такой, не детективный. Поэтому «Сон под звук сирены», такое вот название. Ну и сам мотив из двух ноток мы с вами видим в первом такте. Ми, ре. Эти две нотки, и первая часть мы обыгрываем тональность си минор. Кстати, подробно теорию к этому этюду я записал на отдельное видео, и ссылка на него в описании. Да, кстати, спонсоры канала и спонсоры группы ВКонтакте уже получили это видео и смотрят его. Ну, а мы с вами продолжаем разбор. Итак, эти нотки должны быть слышны в каждом такте. Ну, щелчки, как бы, по идее, идут у нас всегда на вторую и четвертую долю. Они могут звучать, могут иногда пропадать. Это как бы не совсем обязательно, что ли, так скажем. Да? Это по вкусу, на ваше усмотрение. Во втором такте темы мы обыгрываем аккорд ля мажор, но это аккорд АСУС-4. Те, кто учил аккорды, знают. Вот таким вот аккордом мы обыгрываем соль мажор. И в следующем нашем такте мы делим как бы его пополам. То есть ми минор и фа диез 7. Фа диез 7 плюс 5, если точнее. И мы движемся дальше. Ну, здесь повторяется первый такт. Идет как бы вторая половина темы си минора. Но дальше мы как бы оставляем этот аккорд и играем тоже си минор, но в басу нота ля. Вот тут вот си минор в басу ля. И дальше, смотрите, вот этот очень интересный аккорд. Это аккорд ми септ с терцовым тоном в басу. Про аккорды такого типа я снял отдельный урок. И, пожалуйста, посмотрите его. Я думаю, что он будет полезным для тех, кто учит аккомпанемент, кто учится аккомпанировать на гитаре. Ну и вот завершающий такт этой части. Мы снова делим как бы этот такт пополам и обыгрываем его соль мажор и фа диез 7. Дальше, смотрите, дальше у нас идет переход. Состоит он из нескольких аккордов. Си минор. Вот такой вот си бемоль или ля диез, только с первой открытой струной. Ля минор в следующем такте. И ми мажор. То есть сначала СУС-4 и потом обычный ми мажор. То есть здесь мы, вот эти 4 такта, почему я назвал их переходными, потому что мы делаем переход в другую тональность. Это не совсем обычный переход, обычно модуляция всегда идет выше, ну а здесь мы наоборот опускаемся ниже по тональности. И начинается вторая часть темы ля минор с аккорда, обыгрывания аккорда F. F мейдж и F6. Так можно назвать эти аккорды. Дальше обыгрывается C. После C идет E или E7, точнее. И АМ, ля минор. Обратите внимание, что наш мотив повторяется. Мотив повторяется ми ре. Тут снова повторяем аккорд. Обыгрывание аккорда фа. Дальше обыгрывание аккорда С. Это все мы уже делали с вами. Ну и затем у нас Г и Е.
щелчки можно как бы делать, я говорю, по вкусу, да, то есть иногда громче, иногда можно не играть. То есть это украшения, но они ни в коем случае не должны быть громче мелодии. То есть, да, щелчки не должны вот прям забивать музыку, поэтому старайтесь все-таки аккуратно, вот так вот большим пальцем по струнам. Ну и снова переход, точнее тут я написал возвращение в табулатуре. Табулатура находится внизу, в ссылке в описании. И вот такие вот аккорды с открытой первой и второй струной. Фа мажор, мы уже сыграли его. Дальше аккорд соль мажор. И аккорд ля мажор. Ну, все три аккорда играются одинаковым способом левой и правой рукой. И возвращение в тональность си минор через аккорды вот такой F7 sus4 и F7. Можете добавить еще несколько ударов. Ну, то есть этот этюд можно перерабатывать, даже нужно. Здесь, смотрите, снова си минор, я написал си минор 2 в табулатуре, часть си минора, и здесь мы видим такой рисунок. Вот такой вот рисунок басовой линии, да, то есть, смотрите, вторая, первая струна теперь... Она как бы играет такую роль журчания. Снова Е7 басуга диез, уже говорили про этот аккорд. Да. И вот это повторяется дважды. Это повторяется дважды. И теперь смотрите, что у нас тут за концовка. Снова такое вот обращение. Можете попробовать использовать это в своих аккомпанементах. Ну, похожий способ. И здесь. И здесь у нас фа диез сет, такой стандартный аккорд. Ой. И уходим вот так вот, да, то есть уходящий слайд. И в последнем такте, смотрите, что мы делаем. Делаем с подъездом бас. И вот такой вот аккорд си минор. Все на этом. Надеюсь, что этюд принесет кому-то пользу. Надеюсь, что вы его выучите, отработаете. И всем всего самого лучшего. До новых встреч. Увидимся на следующих занятиях.